Здравствуйте! Сегодня мы с вами рисуем ночной костер. Но сначала давайте познакомимся с теплыми и холодными цветами, которые нам пригодятся сегодня в рисунке. Холодные цвета. В царстве льда живет девочка-волшебница, которая замораживает цвета, опуская в каждую голубую или синюю льдинку. С теплыми цветами нам поможет познакомиться девочка-волшебница, которая живет в царстве солнца. Она опускает свой желтый солнечный луч в каждый цвет, и он превращается в теплый, солнечный и радостный. Главный секрет волшебных девочек в том, что расположенные рядом теплые и холодные цвета помогают друг другу звучать громче, ярче и сочнее, как и на наших рисунках. Мы с вами сегодня будем рисовать ночной костер на фоне синего неба. Посмотрите на фотографиях, как выглядит реальный костер. И теперь на рисунках художников, которые, конечно же, пытаются тоже нарисовать пламя костра, чтобы запечатлеть момент. Сначала сделаем совсем небольшой набросок карандашом. Я располагаю лист вертикально. Можете попробовать горизонтально. В центре вы рисуете большой такой костер, как будто мы смотрим на него с близкого расстояния. На заднем плане у нас будет лес. Обязательно нарисуйте дрова, такие палочки небольшие. Вверху позади костра нарисуйте деревья. У меня это будут елочки с заостренной формой. Работать мы сегодня будем гуашью. Начнем сверху. Возьмите синий цвет, вот какой у вас есть, просто синий, и закрасьте им небо. Это вот та часть над деревьями и верхняя часть над пламенем костра. Возьмите зеленый цвет и закрасьте им то место, где находится бок от костра. Нанесите на палитру зеленую краску и добавьте туда немножко синий, чтобы получить холодный зеленый оттенок. И вот этим цветом закрасьте верхушки деревьев и то место, которое находится возле земли. Прям добавляете синий, смешиваете. Смотрите, какой красивый у вас оттенок получится. Этим же красивым цветом закрашиваете землю внизу, оставляя немножко места для кострища. То есть земля там получает отблеск от костра, и она такая более светлая. С краю рисунка пройдитесь черным. Возьмите черный и нанесите его на нижнюю часть. Нарисуем низ костра, смешав коричневый или охру, как у меня, с зеленым. И получим вот такой круг, в котором лежат дрова. Пришло время рисовать сами поленья. Возьмите коричневую краску и ей закрасьте отдельные полосочки. Теперь будем рисовать с вами теплыми цветами.
В дело вступает у нас солнечная девочка. Начнем мы с вами с самого ее любимого цвета желтого. Закрасьте им нижнюю часть костра и немножко верхнюю часть. Движения кисти могут быть в разные стороны, в разном направлении, волнистые, прямые. Возьмите белый цвет и нарисуйте прямо поверх желтого пламени белые отблески в самом низу. Обязательно попробуйте оранжевый цвет. Нанесите линии оранжевого цвета поверх желтого и белого. Макните кисточку в оранжевую краску и нанесите искорки от костра. На синее небо рядышком, на земле могут быть небольшие искорки. Это очень красиво. И последние штрихи красным цветом. Нанесите красные краски несколькими штрихами на костер. Смотрите, не переборщите, чтобы видно было и желтый, и оранжевый, и белый. Вот такой замечательный контрастный рисунок у нас получился, яркий, за счет сочетания теплых и холодных цветов. Рисуйте, всего вам доброго!